Помогаешь? Что, не помогает? Да? Не знаю, не вижу, я глаза нажег себе. Ну, вроде бы когда. Боря, а поплавишь так? Кого поплавлю? Ванну Какую ванну? нижнюю. Как я ее поплавлю? Ну, потому что пламя как раз нахуй этот башит. Да, блядская хуйня. Да я так думаю, низ ты заправил уже. Не знаю. Надо будет, короче, проверять пятерочку. Не вижу, запаялась, нет? Нет, не заправилась. Зажигай. Все, мы просто обиделись, мы сейчас и пошли, короче, на этот, на круиз. Что за круиз? На круиз пойдем. Что, прогорело? Нет, нормально? Нет, нормально.